В 13-ю годовщину резни в Урумчи в Лондоне пройдет акция протеста компании Stand for Uyghurs с участием известных артистов против политики Китая в отношении уйгуров. Во время мероприятия известный художник Шамс нарисует вживую большой холст, чтобы подчеркнуть всю трагичность сложившейся ситуации. Религиозные подавления, государственное наблюдение, концентрационные лагеря, систематический контроль над рождаемостью, пытки и жестокое обращение, которым местное правительство подвергает уйгуров и другие этнические меньшинства. В 2009 году около 1000 уйгуров-мусульман были убиты, а еще 5000 были арестованы властями КНР в Урумчи. Расстрел демонстрантов стал самым кровопролитным инцидентом в стране за последние 20 лет. 5 июля 2009 года торговцы с рынка, к которым присоединились и другие уйгуры, закрыли свои лавки и вышли на демонстрацию. Сначала у них в руках не было ни палок, ни камней. Они просто требовали от властей правосудия. За 10 дней до этого в городе Шаогуань, на одной из фабрик по производству игрушек, произошла драка между уйгурами и ханьцами, в которой участвовали несколько сотен человек. Ее спровоцировала не подкрепленная никакими свидетельствами запись на местном сайте, утверждавшая, что на фабрике уйгуры насилуют ханьских женщин. В результате столкновений погибли по меньшей мере 2 человека, оба уйгуры. Через несколько дней полиция сообщила о задержании того, кто сделал запись на сайте, но этим и ограничилась. Вышедшие на улицы Урумчи уйгуры требовали провести расследование убийств и наказать виновных. За несколько часов демонстрация разрослась, и в ней принимали участие уже около 3000 человек. Чтобы остановить беспорядки, на улицы города вывели подразделения народной вооруженной полиции. В ее распоряжении были БТРы и пулеметы, и, по данным представителей уйгуров за рубежом, огнестрельное оружие применялось против демонстрантов без разбора. Власти Поднебесной показали, что в подавлении протестных настроений не остановится ни перед чем. Предполагаемые виновники беспорядков были властями республики арестованы. Вскоре 200 человек предстали перед судом. Ряд из них были приговорены к длительным срокам заключения, 8 к пожизненному, 30 к высшей мере наказания – смертной казни. К декабрю 2009 года в отношении не менее 17 из них приговор был приведен в исполнение. Международные правозащитные организации обвинили правительство КНР в дискриминации и притеснениях уйгурского меньшинства под предлогом борьбы с терроризмом. Призывая к прекращению геноцида, они обозначили список своих требований, в том числе закрытие концентрационных лагерей, в которых держат и пытают уйгурских мусульман, прекращение принудительного труда на фабриках и полях, возвращение пропавших без вести детей и предоставление информации о пропавших без вести взрослых уйгурах, об остановке практики стерилизации китайской мусульманской общины и возвращении домов и бизнеса, которые были насильственно конфискованы. Спасибо, дорогой зритель, за твой лайк и комментарий. Это очень важно. Если у тебя есть возможность, смотри нас через VPN-сервис. Реклама поможет монетизировать наш контент.